Сегодня я покажу, как делать камин в Майнкрафте автоматически. Где он? Вот он. Нажимаем на рычаг, зажигается костер. Нажимаем дважды, он тухнет. И как его делать? Сейчас покажу. Копаем ямку, такую два блока. Ставим адский камень. Два железных блока. Делаем сюда, вот это ставим. Два раздатчика. Ставим еще два блока. Окружаем это заборчиком железным. Железными прутьями. Сзади ставим сюда блок. Поднимем это. И... Блин. Ой-ой-ой. Чуть никак неправильно начал делать. Потом нам надо делать вот так. И так-то все, тебе надо проводить редстоун. Делаем так и так. Все. Схема готова. Остался крючок. И возьмем сюда огневик. И вот и все, механизм работает. Все хорошо. Все нормально. И вот так он выглядит. Задний. Боковой. С этой. И спереди. С вами был Дес. Всем удачи, всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И пока.